Альберт Никандрович, вот местное самоуправление – это конституционная основа в Российской Федерации. И вот интересно, как оно осуществляется у нас в городском округе город Якутск? Здравствуйте, Руслан. Да, действительно, местное самоуправление есть одна из основ конституционного строя Российской Федерации. Вообще тут стоит вкратце рассказать, что из себя представляет местное самоуправление. Местное самоуправление есть форма осуществления самостоятельной и под свою ответственность народом своей власти, которая осуществляется как непосредственно, так и через органы местного самоуправления по вопросам местного значения. Конечно же, исходя из интересов населения с учетом исторических и иных местных традиций. Согласно Конституции Российской Федерации, местное самоуправление обеспечивает самостоятельное решение населения вопросов местного значения, также владение, пользование, распоряжение муниципальной собственностью. Мы сами формируем, утверждаем и исполняем местный бюджет, устанавливаем местные налоги, сборы, также решаем иные вопросы местного значения. В целом же местное самоуправление осуществляется путем волеизъявления граждан на муниципальных выборах. Граждане выбирают главу города, голосуют за депутатов Якутской городской думы, представителей народа, которых у нас 30 человек, и из которых 15 избираются по единому избирательному округу, остальные 15 избираются по одномандатным округам. Также формами осуществления местного самоуправления в Якутске являются правотворческая инициатива граждан, обращение граждан в органы местного самоуправления, опросов граждан для выявления и учета мнения при принятии тех или иных решений органов местного самоуправления, путем проведения публичных слушаний, собраний граждан, образования так называемых ТОСов, то есть территориальных общественных самоуправлений. Мы находимся сейчас вот на смотровой вышке, да, надвратной башни Якутского острога. С появлением острога город стал развиваться, появились посады, да, и стало как бы требование такое перехода уже к самоуправлению. Потому что если при остроге власть была воеводская власть, да, то с появлением посада населения, то уже стали возникать зачатки самоуправления. Даже по истории Якутска здесь было две думы, да, была общая и, собственно говоря, дума. И дума управляла всей жизнью города. Якутск является самым старым городом на Дальнем Востоке России. И представительный орган власти появился в Якутии одним из первых в дальневосточном регионе. В 2022 году Якутской городской думе будет 200 лет. В далеком 1822 году начались управленческие преобразования по реформе Михаила Спиранского. Для Якутска знаменательным событием стало появление первой городской общей и шестигласной думы, состоящей из гласных 6 сословий. Обычно это было собрание купеческих, мещанских, цеховых общин, духовенства, казаков, чиновников. Дворяне избирали своих представителей, гласных, по сути, предшественников современных городских депутатов. В 1827 году купеческое и мещанские общества решили построить главный корпус Малого базара. Это нынешнее Кружало. Базар строился 3 года. Средства на эти цели выделила ратуша, а также крупные пожертвования сделали купцы. Таким образом, торговые ряды Кружала являются первым общим делом первой городской думы. В июне 1870 года императором Александром II было утверждено новое городовое положение, которое расширяло участие городского населения в управлении хозяйством. На выборах в Якутскую городскую думу, проведенных 14 декабря 1873 года, были избраны 30 человек, 8 чиновников, казачий сотник, 4 священника, 11 купцов и 6 состоятельных мещан. Ярким представителем своей эпохи был Павел Юшманов, купец второй гильдии. Он избирался с 1905 по 1917 годы городским головой и
одновременно председателем Якутской городской думы. При нем деятельность думы была наиболее активной. Началось укрепление набережной во избежание паводков, обращено внимание на санитарное состояние города, запущена первая электростанция, заработала телефонная станция на 160 абонентов, проведен водопровод с питьевой водой, были построены здания для библиотеки, реального училища и окружного суда. С начала гражданской войны Якутская городская дума становится ареной борьбы различных политических сил. Павла Юшманова, патриота и рачительного хозяина, ждала тяжелая участь. 19 февраля 1920 года к нему в дом ворвались вооруженные люди, выволокли во двор и прямо на глазах его домочадцев расстреляли. 18 сентября 1921 года в Якутске состоялись выборы в городской совет рабочих, красноармейских и крестьянских депутатов. В состав Якутского городского совета было избрано 56 депутатов. Чем же занимались тогда депутаты? По специальному наказу избирателя вся работа горсовета должна была быть направлена на улучшение быта рабочих, семей красноармейцев и трудового населения, на улучшение общественного питания, благоустройства города. В наказе говорилось о решительной борьбе с бюрократизмом. В выборах не принимала участие зажиточная часть горожан, причисленная большевиками к эксплуататорскому классу. С 1993 года, после распуска городского совета, городской исполнительный комитет преобразовался в мэрию. Представительный орган управления городом возник в лице городского собрания в 1995 году. Председателем был избран Александр Ким Ким Эн. В 2002 году в Российской Федерации был проведен референдум по переходу к местному самоуправлению. В 2003 году вступил в силу известный федеральный закон 131 об общих принципах организации местного самоуправления в Российской Федерации. Тогда же в марте были проведены выборы депутатов первого созыва местного самоуправления. На 7-й очередной сессии окружного совета 22 июля 2008 года окружной совет города Якутска был переименован в Якутскую городскую думу, что является историческим названием представительного органа города Якутска. Как мы все знаем, до революции город Якутск, или вернее территория городского округа города Якутска, она была несколько другой. 90 лет назад в Якутске в 1930 году начался очередной этап формирования Якутского района ЯССР. В феврале 1930 года село Павловское вошло в состав вновь организованного Мегино-Кангаласского района. Во вновь формируемый Якутский район из Мегино-Кангаласского луса был передан Тулагинский наслег. В этот район из состава Западно-Кангаласского луса также были переданы наслеги Маганский, Табагинский, Кильдемский, Адунинский. Центр вновь сформированного Якутского района располагался в Хатануряской деревне. На этих землях это были заимки таких родов, как Новгородовы, Бубякины, Амосовы, Гатиловы. Да, вот они как раз вели здесь хозяйство, и как раз это стало основой, наверное, формирования новой административной единицы. 80 лет назад, в 1940 году, городской совет трудящихся, крестьянских и красноармейских депутатов преобразовался в городской совет депутатов трудящихся города Якутска, или городской совет. Кроме того, возникают постоянные комиссии при Якутском городском совете: бюджетные, торговли, местной промышленности, школьное, благоустройство, общий. В последующие годы число постоянно действующих комиссий возрастает. Отделы городского совета депутатов трудящихся подчинялись своей деятельности как Совету депутатов трудящихся Якутска и его исполнительному комитету, так и соответствующему Народному комиссариату ЯССР. Недалеко от мэрии располагается очень интересный, я бы сказал, наверное, информационная такая доска, где обозначены почетные граждане города Якутска. Это летопись наших почетных граждан начинается с далекого 1889 года.
Звание «Почетный гражданин города Якутска» является высшим почетным званием города, учреждается в целях признания выдающихся заслуг граждан и поощрения личной деятельности, направленной на пользу города, обеспечение его благополучия и процветания. Альбина Михайловна, добрый день. Добрый день. Но сегодня мы с вами встретились не просто так вот, да, на этом месте, а вот мы стоим возле дома Кушнарева, а ведь он тоже был почетным горожанином города Якутска. В 68 году я приехала сюда познакомиться с родителями моего будущего мужа. И когда мне по распределению сказали, куда можно ехать, ну, там многие пункты были, но мы с мужем решили, что приедем на его родину. И я приехала и жила, вот дом, музейный переулок 1, квартира 7. Сейчас этого дома нет. И поэтому с музеем, с улицы Ярославского, вот со старым городом, ну, многие годы жизни моей связаны. Тем более я как улицу Ярославского вспоминаю, как я по чурочкам иду на работу. Это так интересно было для меня, потому что это была, ну, новая веха моей жизни. Это историческое место наших горожан. Вы знаете, когда был снос создания вот этого всего старого города, ко мне подошли родственники Кулаковского. Сказали, вот дом, в котором он жил. Показали, ну, место точнее, где он жил, где он, ну, всю жизнь, как говорят, провел. Оно, говорит, этого дома нет. А рядом дом, где его друзья жили, где он постоянно проводил свое время. И вот этот дом мы бы хотели, чтобы его перенесли в память именно об Алексее Кулаковском. И вот этот дом здесь появился. И поэтому, конечно, имя Кулаковского здесь присуще. Заммэра работали, да, и как раз 2002 год башня сгорела. Для нас всех была эта трагедия. И вот эту башню Илья Филиппович сказал, надо восстановить. Это история города. И собрали специалистов, там архитекторы, все. И по чертежам старой башни эту башню восстановили, построили две недели. И хотелось бы, знаете, на что обратить внимание? Приходят другие люди, меняется. Но чтобы сохраняли то, что предыдущие сделали. Якутск есть Якутск. Как бы к нему некоторые не относились, хотелось бы, чтобы люди, которые здесь, такое слово есть. С чего начинается Родина? А может быть, отсюда она начинается? Совершенно правильно.